Итак, сегодня начнем эксперимент по проверке электрического клеммника 773, аналог Вага. Будем подавать ток электрический и сравнивать с номинальными значениями заводскими. В паспорте указано, что должен выдерживать 24 ампера. Подаем ток с помощью латтера через нагрузочник до номинального значения 24 ампера. С максимальной температурой сейчас 41 градус. 24 ампера это номинальный ток, который он рассчитан. Температура клеммника немножко начинает подниматься до 43 градусов. Зафиксировано 45 градусов. Поднимайте выше, давайте до 30 ампер. Сейчас подали 30 ампер. Температура клеммника поднялась до 49 градусов. 49,8. Он зафиксировал максимальную температуру сейчас. Поднимайте до 35. 35 ампер. Температура клеммника 58,7. Максимальная температура клеммника при 35 амперах. Поднимайте до 45. Подняли ток до 45 ампер. Температура клеммника 79 градусов. Максимальная температура клеммника 107 градусов при 50 амперах. Увеличим до 60 ампер. Уже ближе к 160 градусов. При 60 амперах. Идет слабый дымок. Клеммник горячий. В некоторых местах потемнение. Заявленным техническим характеристикам клеммник вполне соответствует. 24 ампера выдержал и продержал даже больше 60 ампер, нагревшись до 160 градусов. Данный клеммник 773 после испытания можно применять в сетях освещения, в групповых силовых сетях до 24 ампер нагрузки. При подключении проводов до 2,5 квадрата.